Вот он, загорелся. Как ярко-то, елки-палки, а? И тяга какая пошла, ты смотри. Пошло на меня сразу. Тяга, мам дорогая. Смотри, У меня тоже тепло дошло. Ну у нас окна открыты, так сказать, за счет этого тоже добавляет тяги. Быстро все загорелось. Можно, кстати, картон тот сжечь, который не нужен. Картон, да. Ну вот это, по крайней мере, Который на полу. Да слишком много картона сжечь тоже. От него этот хлопья такие получаются. Что ж, хорошо, летом при мокрой трубе еще, Ну, при мокром кабине. Там не самое. Ну да. Хорошо, то есть тяга замечательная. Ну вот интересно, если окна закрыть, тяга будет хуже. Вот сейчас реально из окна очень сквозит. Ну, конечно, можно закрыть, да. Камин это и есть большая вытяжка, большая камин тот, чтобы как раз Предположим, кислород вот зима, продвигать. у нас закрыты окна, да? При закрытых окнах может плохо работать, потому что приток воздуха у вас нету, все герметично. Это имейте в виду. Любые камины, как бы, если у вас нету, ну, есть какой-то вентиляции, и у вас все герметично, откуда воздух быстро горит, ну, большой, да, вот горит кислород, ну, надо куда-то затягивать, наверняка тягать, да? Но если у вас в комнате нету притока воздуха извне, то он потухнет, либо ну, не будет гореть так, как надо. Сначала все задохнутся, а потом камин. Отлично. Вот так при закрытых окнах нормально. Нету смысла, потому что... Ящик такой. Да. Ну, мы не делаем, потому что может подымлять. Как бы это делается, когда дверка здесь еще вешается герметично, тогда нужен приток воздуха. А здесь его и так достаточно. Ну, куда все это залудивать? Выгребай. Выгребай просто, да. Часть зала, она сейчас тяга, это самое, улетит. Вот. То, что нет, там специальный инструмент. О, кстати, если оно сгорит, зала остынет, можно на пылесосом. Не, зачем? Ну, ее и на грядке, в огородку. У нас уже ведерко есть, залыть. Ну как отзывы? Первые, наверное, эстетические. Симпатично. Симпатично, да. Сейчас он еще подсохнет, наверное, приобретет цвет поближе к тому, да? Хорошо, не смотрит программу. Да, он сначала мне когда оттуда казалось, что он полкомнаты занимает. Нет. А сейчас... Ну немножко боров, конечно, вот громоздкий, но здесь уже ничего не поделаешь. Нет, не смотрится громоздким. Хорош, достаточно изящный. Симпатично. Ага. Я теперь озадачился, как все-таки организовать пространство перед, может быть, Ну да, плиткой подумай. выложить. Потухло. Ну да. Ну, хватит его мучить, пусть сохнет. Ну вот он как летит в трубу, да, аж прям тянет эту самую Да. бумагу, фрагменты. Ну здесь сколько? 2,40 высота, плюс 5,5 метров трубы. Нет, тяга. Такое ощущение, как будто там невесомость. Прям, да, большие куски полетели. Тяга очень хорошая. Такое ощущение, как будто там невесомость. Да, зависает в воздухе. Иван, спасибо. Поздравляем нас! За птичку. Пользуйтесь, получайте удовольствие. Да.